Всем привет! Мы приехали уже в кемпинг-парк. Сейчас будем заезжать. Армен пошел на ресепшн регистрироваться. А мы поедем сейчас смотреть наше место. Вот как у нас машина загружена. Девочки, вы где? Привет! Милана! Мы приехали уже! Да, мы приехали. Так, мы заезжаем. Вот как тут стоят палатки, кемперваны. Красиво, смотри. Я покручу. Вот это белое. Завтрак готов наш. Да, наш? Да. Спустились в музей. Вау, как здесь круто. Вот на фотографии, когда он еще был на ходу, когда работал корабль. Сети. Рыбку ловили. Вот камера там? Ага, смотри. Помаши ручкой. Вон камера. Да. А вон какой-то дядя уже. Пойдем посмотрим с другой стороны, что.
Да, было тепло в прошлый раз. Андрюша?